Питання е, нашої глядачки Вікторії, давайте подивимося, е, пише, що дивилася інтерв'ю з е, начальником Гур Будановим, і він сказав, що перемогти Росію ми не зможемо, що нам потрібне перемир'я, і всі окуповані території залишаться за Росією. Нічого ми звільнити не зможемо. Ну, такий свій прогноз. Е, подивіться, будь ласка, чи справдиться його тут? Прогнози даного по Буданова по, по цьому, що він сказав. Що, типу, нам потрібне перемир'я, що ми не можемо перемогти Росію. Ні, ми по, по територіям ми повертаємося. Давайте вот то, что он сказал четко, да, вот информацию, которую он выдал. Здесь есть, ну, как это сказать, ну, так надо, есть определенный момент манипуляции. То есть для чего-то это, для кого-то это посыл кому-то и куда-то, поняли? Первые три карты говорят о том, что мы возвращаем что-то быстро, что-то дольше, мы возвращаем по-любому. Здесь не идет речь, видимо, мы смотрели, каким образом оно может вернуться за счет определенных событий, которые будут разворачиваться на территории России. Точно. Mm -hmm. Ну, вы кажете, вот сигнал кому-то. Такое впечатление, что о той то тот кто-то, он глухой. Глухо ну, позакладало. Не то, что глухой, знаете, как это, обезьянки, ничего не вижу, ничего не слышу. Ничего. Mm -hmm. Ну, вы знаете, ему же в ухо прострелили. Может, действительно не слышит, а мы так вот это вот... По запорізькому напрямку, з огляду на те, що росіяни туди почали перекидати свої війська додаткові, елітних кадирівців, яких туди перекидають, Я знаєте, коли чую про елітних кадирівців. Мені здається, що їх просто з айфонами перекидають, тому вони елітні. Бо якщо Но, в інших там елітні, наприклад... елітні, які швидше всіх біжать, да бігуть бігут од то, ну все таки, якщо серйозно, є небезпеки того, що вони підійдуть ближче зараз до міста Запоріжжя. Ми не говоримо про окупацію, бо ми розуміємо, що це ну, неможливо так, на даний що момент ближче. Запорожском направлении Да, до места Запоріжжя сам. Продвинуться ближе к Запорожскому направлению. Есть... Ну где-то могут они продвинуться смотрите, могут. То есть у них как бы тут ничего нового. Планы, собственно, планы несбыточные. Планы раскачать ситуацию в самом Запорожье. И таким образом за счет смены власти, грубо говоря, ну, смены чего-то, чтобы им открыли дорогу и таким образом. Потому что так же они же не возьмут. И, ну, Запорожье есть и будет Украина. Это э, вот эти э, старомаз, старомазматические планы кремлевской власти, видите? Mm -hmm. Mm -hmm. Но в каком-то где-то они могут продвинуться ближе. Могут. Не критически, но могут. Потому что, смотрите, они тут действуют, э, давайте так. Ністандартна, от хитра, е не так, як завжди, но не впрямую. Ну, искать слабкі міста, груба Галі. Путін може вийти з війни в Україні у 2026 році. Експерти цього видання, де була опублікована така новина, вважають, що Кремль, можливо, хоче вже пересидіти термін Трампа, накопичити зброю, ну, а далі дивитися по ситуації. Это правда? Ну, это правда. Сейчас посмотрим. Кремль хочет выйти из войны подвесить войну в Украине тогда, когда он хочет, чтобы набраться сил и с новой силой уже другими путями пойти присоединять. Это правда. Он этого сейчас хочет? Вот это вот. хочет сейчас. Вот сейчас, все время по картам, очень удачный момент, чтобы покончить с этой гидрой. Экономика вот у него, да. Но, ну, к сожалению, видите, сняли санкции, там частично Трамп снял. И вся ситуация, вот это заднее место, если бы было желание сейчас додавить его, здесь речь не про Украину, а вот всем миром, да, как говорится, можно было бы покончить раз навсегда. Как мы спрашиваем, Мирослав, 2000, сейчас, как мы Давайте поделимся и сейчас, и поделимся в 2026 году. Вот что недавно ж Макрон разговаривал с Путиным, то Макрон сказал, что Путин не готов закончить войну. Это правда, был расклад, у меня правда. Да. Вот э, готов на сегодняшний момент Кремль ну, до конца 2025 года закончить войну в Украине. До конца 2025 года Кремль готов закончить войну в Украине. Но если до конца 2025 нет, не хочет он его. Ему надо каким-то образом, видите, сейчас, чтобы была какая-то полностью получить какую-то, ну, он же область до конца не, да, к сожалению, оккупировал, но наши территории, но не все до конца. Вот как, чтобы получить какую-то путь, я так понимаю, в Донецкую область он очень хочет получить. Ну, чтобы было, ну, чтобы представить своему, своему населению. Ну да, хорошо, до конца. Давайте на сегодняшний момент. В 2026 году, например, власть готова будет закончить войну в Украине. Ну, здесь более реально, да, ну, более реально, да, здесь как бы карта «да» и выбор, что здесь более реально, что это 2026 год. Это связано, смотрите, с каким-то транзитом власти, с теми смены, сменами, которые уже сейчас происходят. Такое впечатление, они как бы ведут все к смене власти путем зачистки, вот кого-то там, посадок, да, угу. зачищ... чтобы так плавно перейти к этому. Но все время по картам надо понимать, что цели даже на сегодняшний день несмотря на такую сильную экономическую проблему у кремля остаются цели присоединять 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 э, чужие страны То есть, муль... прям, прям чужие да, мулька вот этого советского союза грубо говоря да только в большем в большем масштабе сидит а вообще в планах у кремля покорить если не мир то хотя бы часть мира вот это до сегодняшнего, до сегодняшнего момента остается больных вот этих кремлевских. Как карты говорят, у старых маразматиков. Вчера был расклад и по сочетанию карт старые маразматики. Вот, если бы в Украине так бы не крали, мы бы давно были бы, ну, как Штаты, ну, ну хорошо, как Швейцария, да? Ну да, все есть у нас, даже есть такой анекдот. У вас все есть, и море, и горы, и природа, прекрасная земля, но я вам дам такое правительство. Ну еще uh -huh. тут вот это маты То у наших ну добра. Все все знают все все разумеют. Да, все понимают, к сожалению, да. Задуматься со времен э, тех времен, да, и Лазаренко и и до сих пор все время. Ну теперь уже придумывают новые схемы, да, там за транспорт отдельно за транзит газа, да, там за ну в общем дополнительные платежки. Ну уже не знаю, как ободраться украинцы. Що ти робиш зараз? Дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є телеграм-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей? Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі там, де тайм-коди. Ну, дивіться, Пентагон офіційно підтвердив, що наразі переглядає підходи до військової підтримки України. Як саме це типу, що він повністю в її зупинить? Смотрите, ну, я вчера делала расклад. Вот то, что касается, там они написали, что они хотят э, про, э, посчитать, сколько, грубо говоря, у них чего осталось. Это действительно э, чего-то мощного, это действительно э, это самое, по, ну, как это сказать, соответствует действительности, потому что есть э, тайные разведки, э, скорее всего их, что после вот этих ударов, нанесенных по Ирану, идет большая опасность безопасности самому США. То есть, тут в этом доля истины есть. Mm. То есть, реально в Америке идет небезопасность. Просто, знаете, я когда таки чую, я так достаточно сомневаюсь, до чего-то так ставлюсь. Ну, это смотрите, потому что это не в, прямую, что? не в прямую, что это будут там бить по США. Потому что у меня такой расклад был. Это, это террористическая деятельность. Это усиление террористической деятельности, это может быть смертники, это, но ну, это уже, уже такое было, вы понимаете, вспоминаем там, определенные события определенных лет, это ну, по картам так, да. Это не впрямую, что будут наносить удары по США. Взагалі, вы зараз кхм, бачите такие небезпеки для э, військоматів? да, вот, что далее будет? Будут бить дальше э, россияне по военкоматам. Военкоматы. Военкоматы. Да. Да. Еще есть такая опасность. Но в определенных регионах так -то точно. Есть такая опасность. Mm -hmm. Ну, насправді, поняла, но все так уж проговорити проговорить, там, до ТЦК. Різне ставлення українського народу. Всі це знають, всі це розуміють. Це просто важливо сказати. Ми тут в даному випадку нікого не захищаємо, але просто ми говоримо про небезпеку. Військовий експерт світен вважає, що готують капітуляцію України. Отак от. Ну світа, ну можна по-разному. Дійсно, давайте спросимо: дійсно готують капітуляцію України. Дійсно готують капітуляцію України. Будь-хто, так? на сегодняшний момент готовят капитуляцию Украины <клёх> здесь не про капитуляцию <клёх> это то что я говорила это вот видимо то что вот этот э, в Стальгольме было закрытое собрание вот этих элит и там вот я делала такой расклад чтобы заставить Украину подписать что-то Ну, e, вроде, это по, типу что-то минских, видимо. То, что было раньше, не совершить Украине ошибку, которую она совершила раньше. E, видите, под, под, заставить подписать что-то путем обмана. Вот в таком плане. С двойным дном. С одной стороны, все красиво, хорошо. А с другой стороны, ну, вот в таком плане. Здесь не про капитуляцию. E, підкажіть, будь ласка, чи буде колись припинене стихійне виробництво зброї Можливо, це буде пов'язано з якимись непередбаченими непередбачуваними подіями у світі, а, ну бо правда, от зараз як ніколи. Ну ми розуміємо, зброя це для захисту. Але ж по суті, якщо б її не було б ніде, не було б її ніде б і вій. Правда, правда. О, ми прийдемо колись до такого такому. Мір, да. Мір на нашій планеті прийде до такого моменту, що не будуть зготовлятися вже в мірі. А действия будут направлены, ну, все, чтобы делалось для людей, а не для войны. Наступит такой момент, когда-то. Э, ну, фу, здесь двойка, да, то есть надежда есть такая. Но пока, смотрите, пока миром правят вот эти тайная власть, э, ну что, все, что творится, пока они сидят. Э, Нічого не зміниться, нічого не поміняється, а це може бути якось знаєте в майбутньому пов'язане з непередбаченими подіями. Просто коли от таке пишуть, в мене знаєте одразу асоціації. Ну як там у фільмах, там в серіалах постійно показують, що е, зброї тоді немає, коли трапився якийсь глобальний апокаліпсис. Ну там я не знаю, там е, велика ядерна да. війна, да, та, та щось таке станок. Угу. Вот, видите, они мы уже такую тему зацепили. Видите, они знают про эти природные катаклизмы. Собственно, из-за чего развязалась война в Украине, потому что Украина место, да? Есть mm -hmm. другие страны тоже такие, которые без, ну, более-менее безопасны, которых не столк, ну, не коснется вот этот армагеддон, который насывается на мир. Э, я думаю, что все равно какое-то количество сброй будет вырабатываться, но это именно ну, для, все равно какое-то будет, для защиты, что ли. Ну, не так вот как. Тяжело сказать, видите, тяжело, потому что первый аркан жрица. Они больше нас склоняют вот к, к тем моментам, то, что сейчас происходит, из-за чего все это происходит. Mm -hmm. И причем это старый план, они, они об этом плане знали очень давно, то, что а сейчас время ускоряется. Смотрите, сейчас время ускоряется. Если эти катаклизмы сильные должны быть там где-то 30 какой-то год, вот, э, по-моему, то это вот уже это на пороге стоит.